сделала все наоборот общепринятым и устоявшимся правилам по адаптации азиатских орхидей дома и получила результат. Какой он, мой новый метод адаптации орхидейной рассады дома? Почему при традиционной водобоязненности владельцев орхидеи продолжают гибнуть? Полив редкий, несколько капель воды сверху и со дна воды в поддоне на 5 мм. В воскресенье протирала листья тоником Бонафорте для орхидей, а в среду заметила это. Не жилец, к сожалению, или король умер, да здравствует новый король. Как орхидеи становятся разменной монетой традиционных правил. Привет, друзья! Я очень рада встретиться с вами вновь на канале Классика орхидейного жанра. А теперь, как всегда, обо всем по порядку. 24 апреля 2023 года каналу Классика орхидейного жанра исполнилось 2 года. Именно в этот день моя орхидейная подруга по YouTube из города Артем Приморского края Наталья Сытова получила посылку с 2 орхидеями одного сорта. Одна из 2 этих орхидей предназначалась мне в качестве подарка на 2-летие канала. Таким образом, у нас вновь появилась возможность для аналитических наблюдений, для сравнения сроков адаптации орхидей, интенсивности их развития, цветения в разных городах Приморского края, в городе Артем и городе Владивосток. Сегодня в завершающей части видео вы сможете посмотреть, как выглядят эти орхидеи, обе эти орхидеи спустя 2 месяца после получения. Здесь. Вот, корни, конечно, пересушенные, ушки вялые, пить хотят, но живых ростов нету. В серединке молоденький листик. Вон, видишь? Тоже листик. Листиков много. Короче, они хотят пить срочно. Санитарка моя идет, Танюха, и говорит: ой, они, говорит, что пропали, да, засохли, да, его надо полить, переживает. Их надо полить. Это первое, что следует сделать с орхидеями сразу после их получения. Это понимают даже те люди, которые очень сильно далеки от выращивания орхидей. И обе орхидеи, конечно же, в тот же момент были политы. Сначала Натальей до зеленых корней, а потом и мной на следующий день после получения моего экземпляра во Владивостоке. Мой экземпляр с более скромным количеством листьев и с меньшим их размером сразу получил огромное количество воды от души. Я просто положила его в раковину и включила теплую воду. Температура воды на 2-4 градуса выше комнатной. Почему просто не положить орхидею в тазик? Потому что здесь важен не просто механический контакт листьев орхидеи с водой, а постоянное механическое раздражение каплями или струйками воды у устьичных щелей на листовых пластинах орхидеи. Устьица или устьичные щели располагаются на нижней, тыльной стороне листа орхидеи по периметру. Посмотрите на свои экраны. Именно там, куда сейчас попадает струя воды. Воздействуя механически, вода вынуждает устьица на листовых пластинах орхидей растягиваться. И начинается тот самый жизненно необходимый процесс, о котором я не устану вам говорить – процесс фотосинтеза. Через растянутые устьица орхидея начинает активно забирать углекислый газ, который является одним из основных строительных материалов для построения новых клеток, корней, листьев и цветоносов. Кто и почему придумал правило отпаивать орхидею после получения капельно, буквально считая капли сверху и отпаивая по 1 чайной ложке снизу?
Вы когда-нибудь пробовали спросить, что будет, если поступить иначе, если сделать все наоборот? Есть ли у этого правила хоть какое-то научное обоснование? Если не могут научно обосновать, вас наверняка пугают. Чем пугают? Пугают отеком листьев. Дескать, если дать сразу много воды, орхидея сделает запасы этой воды в листовых пластинах, и листья утратят свою декоративность, ведь отеки не имеют обратимой силы, то есть отеки не проходят. Во-первых, это неправда. Отеки еще как проходят, и листовые пластины могут разгладиться. А во-вторых, за всю мою орхидейную деятельность от большого количества воды у орхидей ни разу не возникало отеков. Все это неправда. А вот то, что орхидеи гибнут от просушек и от недостаточного количества воды, правда. И сейчас я познакомлю вас с очередной печальной, если не сказать трагической историей гибели орхидей. Уважаемые знатоки, такое покраснение – это серьезно или я зря паникую? Орхидея попкорн детка сидит в мхе под искусственным освещением. Полив редкий, несколько капель воды сверху и со дна воды в поддоне на 5 мм. В воскресенье протирала листья тоником Боне Форте для орхидей, а в среду заметила это. Знатоки пошутили, если не сказать, что съязвили. А сколько именно капель сверху полив? Только чтобы смочился верхний слой мха до эластичности. Почему у людей, боящихся воды в уходе за орхидеями, возникают проблемы подобного рода? И почему эти проблемы в дальнейшем перетекают в гибель орхидей? Потому что именно молодые орхидеи больше всего страдают от недостатка воды. У них еще нет водозапасающих материй и тканей. Нет достаточного количества слоев виламена на корнях и нет достаточного количества мясистых листьев. Спазм сосудистой системы у молодых растений происходит значительно чаще, чем у взрослых орхидей. Продолжение истории о гибели орхидей случилось уже через 8 часов. Вторая серия через 8 часов. У основания листья мягкие, желтизна увеличилась. В завершении истории больную и неактивную орхидею достали из привычного для нее субстрата. И как результат – не жилец, к сожалению. Король умер, да здравствует новый король. Умерла одна орхидея, купим другую. А знаете, что еще возымело свою роль, кроме того, что в результате хронического недополучения воды у орхидеи случился сосудистый спазм? Немаловажной причиной гибели орхидеи явилось применение стимулирующего тоника для неактивной орхидеи, находящейся в глубочайшем стрессе. Использование стимулирующего тоника Боне Форте явилось спусковым крючком для орхидеи с сосудистым спазмом. Почему? Тоник для орхидеи в данном случае явился аналогом хлыста для загнанной лошади. Он подгонял орхидею «давай, давай, вперед!», а орхидея была больна. Орхидея находилась в сосудистом спазме. Это то же самое, что заставлять вас бежать марафон с дикой головной болью, вызванной сосудистым спазмом. Эту ситуацию вполне можно сравнить со смертью после стремительного инсульта. Инсульта, случившегося после серьезной физической нагрузки обезвоженного организма с использованием допинга. Не делайте так, не убивайте свои орхидеи. А как сделала я? В первые дни после нескольких дней путешествия в темноте я начала приучать орхидею к свету.
Да-да, именно к свету, а не к солнцу. Для этого я поместила орхидею на полку, куда проникает естественный свет и присутствует искусственная подсветка. Я вынула орхидею из мягкого транспортировочного стакана и поставила в обрезанную пластиковую бутылку. Я никоим образом не нарушала корневой ком вместе с мхом, я просто переставила растение в подходящую емкость. Эта емкость мне подходила тем, что исключительно наилучшим образом фиксировала орхидею в пространстве. Орхидея была зафиксирована в ней при помощи листьев. В первую неделю адаптации в этой емкости не было даже ни одного вентиляционного отверстия. Более того скажу, внутри этой емкости часто просматривалась испарина, которую так боятся водобоязненные орхолюбители. Именно в такой емкости с огромным количеством воздушных карманов, свободного воздушного пространства, корни орхидеи наилучшим образом насыщались водой. В таких условиях и корневая система, и мох всегда были влажными. Через неделю, когда корневая система орхидеи наполнилась водой, я стала приучать орхидею к солнцу. Каждый день по чуть-чуть, начиная с 5 минут пребывания на прямом солнце, не допуская перегрева листовых пластин. Когда орхидея начинает получать достаточное количество воды и естественного солнечного света, все жизненные процессы в ее организме начинают происходить очень интенсивно. Орхидея сама покажет вам, когда она будет готова к активным ростовым действиям. У нее начнется корневой и листовой рост. В это время я проделаю в емкости для содержания орхидеи вентиляционные отверстия. Отверстия буду проделывать постепенно. Первые из них появятся в районе ствола орхидеи. А затем отверстий будет становиться все больше и больше по всему периметру емкости для содержания орхидеи. Одновременно с активным корневым ростом начнется активный листовой рост. Помните тот микроскопический листик, который мы с вами пытались рассмотреть в момент получения орхидеи? В течение месяца он стал вот таким. Ровно через месяц и неделю, 31 мая этого года, рассматривая в очередной раз орхидею, в пазухе листа я увидела вот это. Именно цветение орхидеи является закономерным завершением всех наших желаний по приобретению этих растений. Найдя цветонос у более маленького растения, я спросила у Натальи, нашла ли она цветонос у своего. Парис сидит в этой посадке больше месяца. При получении я его чуть-чуть распотрошила, поставила вот в эту баночку. Листик подрос. Корни вот это уже новенькие, свеженькие. Пенопласт положила, чтобы листиками не упирался в баночку, чтобы они были чуть-чуть приподнятые. Вот так вот он у меня стоит. Каждый день я его опрыскиваю поверху. И раз в 3 дня чуть-чуть подливаю водички на дно, потому что баночка закрытая. Вот такой красавчик. Я повторю. Каждый день опрыскиваю и раз в 3 дня подливаю воду на дно. Вы понимаете, сколько воды получает орхидея в соответствии с классикой жанра. В тот же день я произвела съемку своего растения и зафиксировала размер цветоноса. Это было ровно 20 дней назад, 3 июня 2023 года. Нашей всеобщей радости не было предела, ведь это был наш первый цветонос от 2 растений.
Офигеть! Вот, видишь, ты теперь увидишь дракариса. Уже скоро. Мне кажется, он не очень долго растет цветонос. Я помню, что у меня было такое маленькое растение, но цветы... Когда орхидея начинает расти цветонос, столь высокая адаптационная емкость уже не очень подходит. И я, как сказала в начале видео, все сделала не так. Не так, как принято. Большинство любителей орхидей в момент роста цветоноса боятся даже прикасаться к орхидеям, дабы не спугнуть цветение. Я все сделала не так. Вопреки и наперекор устоявшимся традициям, я пересадила орхидею прямо во время роста цветоноса. Давайте посмотрим, что из этого получилось. Пересадка никоим образом не сказалась на темпах роста цветоноса. Почему? Потому что я пересадила орхидею правильно. Я кардинальным образом не меняла состав субстрата. Помните, орхидея привыкла к влагоемкому грунту. Орхидея росла во мху. Следовательно, после мха орхидею ни в коем случае нельзя пересаживать в чистую кору. Посадка обязательно должна быть влагоемкой. Я осуществила посадку орхидеи в очень мелкую фракцию коры. Размер коры менее 1 см с добавлением большого количества резаного мха. Я снова посадила орхидею в обрезанную пластиковую бутылку. Именно эта емкость идеально подходила под размер корневой системы орхидеи. Кроме всего прочего, несмотря на очень влагоемкий субстрат, в посадку орхидеи я добавила ту самую маленькую, тоненькую и абсолютно бесплатную деталь, которую всем рекомендую. Я посадила орхидею на фитиль. Когда у орхидеи появилась возможность пить сколько ей угодно и когда ей угодно, ее развитие еще больше ускорилось. И корни, и лист, и цветонос начали расти буквально семимильными шагами. И это все без участия каких-либо стимулирующих добавок. Сегодня 23 июня 2023 года. За 20 дней цветонос вырос вот так. А завтра будет ровно 2 месяца с момента получения этих орхидей по почте из Санкт-Петербурга. Домашнее цветение в течение первых 2 месяцев после получения орхидеи-подростка. Разве это не предел мечтаний? А ведь все очень просто. Нужно дать орхидее то, что заложено в нее генетически. Достаточное количество солнечного света и воды. Всегда, при любых обстоятельствах в своих действиях руководствуйтесь здравым смыслом. Разве в природе после засухи дождь начинает идти дозированно, капельно, постепенно отпаивая растения, дабы не случилось отеков? Я до сих пор не могу понять, кто и для чего придумывает эти глупости и почему все остальное большинство начинает эти глупости повторять. Не стимуляторы и прочие химически синтезированные продукты нужны орхидеям во время адаптации и роста. Им нужны солнце, воздух и вода. И когда вы это поймете, жизнь ваших орхидей начнет налаживаться, а смертности среди орхидей станет меньше или ее не будет вовсе. Для вас по-прежнему осталась загадкой, какой сорт орхидеи скоро зацветет на канале классика орхидейного жанра. А это фаленопсис азиатской селекции сорта Дракарис. Крупноцветковый биглип с размером цветка до 10 сантиметров. Вчера поздним вечером я получила вот этот файл с видео. У более сильного и мощного растения тоже появился цветонос.
Давайте посмотрим, когда это случилось. Это случилось, когда корни орхидеи достигли стенок посадки и жестко закрепились за них. Вот такая простая орхидейная арифметика. Хотите узнать, как зацветет дракарис своим первым в жизни цветением? Тогда не забывайте проверять выход новых роликов на канале. А я напоминаю вам, что 20 минут вы провели на канале «Классика орхидейного жанра». И если это видео вам понравилось, если это видео окажется для вас полезным, обязательно поделитесь ссылкой на видео со всеми заинтересованными. Это важно. И, конечно, возвращайтесь на канал, ведь впереди у нас очень много интересного.